От уральских гор до Тихого океана не найдется города, который в прошлом был бы так увенчан славой, как древний Тобольск. 200 лет он был столицей Сибири. Отсюда начиналось освоение огромного сибирского пространства и русской Америки. 400-летняя история города неотъемлема от истории России и всего мира. Поэтому совсем не случайно в 2003 году, после посещения Тобольска президентом России, правительством был подписан проект постановления о развитии туризма в городе. Исторический административно-культурный центр Сибири сегодня является главным городом Тобольско-Тюменской епархии, а с 1994 года решением Святейшего Синода стал третьим духовным центром современной России, наряду с Москвой и Санкт-Петербургом. В начале XX века в нем насчитывалось 28 православных храмов и множество уникальных каменных строений. В обрамлении деревянных домиков они создавали впечатление стаи белых птиц, устроившихся отдохнуть перед дальней дорогой. Ландшафтное расположение города состоит из двух частей – Нагорной и Подгорной. Связующим звеном между ними служит ансамбль Кремля, единственного каменного во всей Сибири. Понять историю города, его прошлое, его славу и печаль возможно только в целом, не отделяя друг от друга то, что и было названо в 1587 году городом Тобольском. Если состояние историко-архитектурных объектов верхнего города, можно сказать, удовлетворительное, то в нижней части видите сами. Здесь не пролегают экскурсионные маршруты. Это не показывают ни рядовым туристам, ни тем более высоким гостям. Хотя именно здесь, в Подгорье, сосредоточена основная часть памятников Тобольска. В этом фильме мы коснемся только некоторых из них. Дом купца Корнильева. Здесь располагались и первая сибирская типография, где увидели свет первое печатное издание за Уралом, и первая мужская гимназия. Здесь бывал Александр Николаевич Радищев. Провел детские годы композитор Александр Александрович Алябьев. Постигал азы науки, гордость России,
ученый Дмитрий Иванович Менделеев. Родился и жил Менделеев во флигеле этой гимназии. Наставником будущего ученого был поэт-сказочник Петр Павлович Ершов, в то время возглавлявший учебное заведение. Свои юношеские гимназические годы автор «Конька-горбунка» провел здесь, в доме у своих родственников, купцов Пеленковых. Купеческие дома, дома промышленников и дворян во многом сформировали внешний облик Тобольска. Здесь жили купцы Плотниковы. Продукция их рыбного консервного производства экспортировалась в Европу. Это магазин купца Янушкевича. Магазин с широким крыльцом, как называли его горожане, некогда слыл гастрономической изысканностью далеко за пределами города. Жил Янушкевич вот в этом двухэтажном деревянном доме. Дом купцов Владимировых является первым частным каменным зданием в Тобольске и целиком принадлежит стилю барокко. Это здание – одно из немногих уцелевших в городе после грандиозного пожара 1788 года. В этом доме размещалось первое женское училище, организованное декабристами, жившими тогда на поселении в Тобольске. Этому строению чуть более 100 лет. Здесь располагались городские бани, те самые, о которых вспоминал в свой последний приезд на родину Дмитрий Иванович Менделеев. Тогда Менделеев останавливался в особняке купцов и пароходовладельцев Корниловых. Года 2 назад на этом здании размещался плакат с информацией о подрядчике, бюджете, сроке окончания реставрационных работ. Если здесь восстановление хотя бы начато, то участь других историко-архитектурных объектов вполне можно предположить. Сегодня, после подписания правительством проекта о новом туристическом статусе города, появилась надежда, что исторический центр Сибири оживет. Но не проявится ли уже появившаяся закономерность после каждого подобного решения? Ведь до этого уже были намерения сохранить город как явление русской и мировой культуры. В январе 1990 года Советом министров страны было принято постановление о реставрации и реконструкции памятников Тобольска, а в ноябре того же года произошло это событие. На экране уникальные кадры. Гибель единственного в Сибири деревянного здания драматического театра. Народная аудитория. Так назывался этот сказочный теремок. Это событие было началом серии пожаров, уничтожившей почти все памятники деревянного зодчества. Те, что не успели сгореть или сгнить, растаскиваются до сих пор, буквально по досочке и по кирпичику. Следующее постановление о первоочередных мерах по сохранению исторического наследия Тобольска правительством России было принято в 1997 году.
но остановить мародеров и прекратить пожары не удалось. Только благодаря свойствам кино и фотоматериалов мы можем видеть сегодня то, чего уже нет, и то, чего, возможно, скоро не станет. Эти цветные изображения древней столицы бережно сохранили для нас американцы. Никольская церковь разрушена в 40-е годы прошлого столетия. Богоявленская церковь взорвана в 1947 году. Крестовоздвиженская церковь еще разрушается. Церковь Захария и Елизаветы реставрируется уже не один десяток лет. Знаменский монастырь. В уцелевшей части келейного корпуса размещается завод виноводочных изделий. Из дошедших до наших дней 11 храмов меньше половины служат по назначению. Судьба Тобольска все больше и больше становится похожа на судьбы своих граждан. На этом месте когда-то стоял дом, в котором без денег, без здоровья, с порядочной толикой детей провел последние 7 лет своей жизни автор бессмертного конька Горбунка. Одно из своих последних стихотворений Петр Павлович Ершов посвятил любимому городу. Город бедный, город скучный, проза жизни и души. Как томительно и душно в этой мертвенной глуши. Тщетно разум бедный ищет вдохновительных идей. Тщетно сердце просит пищи у безжалостных людей. Что уготовано Тобольску, увидим в будущем. Но совсем не хочется, чтобы это были грустные воспоминания, вызванные кадрами кино и фотохроник. Алая заря, белые цветы, розовые озари березы, голубая тишь к северу Иртыш, золотые купола на плесах. Юности моей колокола, верности два белые крыла, и разлуки ласковая боль, память сердца вечная Тобольск. А года бегут, никого не жду, и хоть старость я совсем не верю, зябко поутру только на яру те березы крепко держат берег. Юности моей колокола, верности два белые крыла, и разлуки ласковая боль, память в сердце вечная.